Ну чё, господа, всем привет еще раз. Часть третья, блядь, эпопея с Меганом, стуком, короче. Но она еще не последняя. Ждем продолжения, скажем так. Там, короче, под видео было много вопросов. Всяких там разных, короче. Что по поводу, значит, этого стука, именно распредвала, блядь. Вот сейчас я попытаюсь, короче, объяснить, ну, не объяснить, рассказать, как можно отделить мух от котлет. То есть, ну, понять вообще, что стучит и где стучит. То есть, либо это стучит распредвал, что-то в голове стучит, либо это что-то стучит из низа. Потому что многие путают очень. Думают, что бывает, что блок, из блока, ну, блоки, например, из блока стук идет, а думают, что, например, идет он как бы из этого, из головки. Делается это как, в общем? Ну, в общем, когда я менял, ну, то есть, когда я точил эту постель, я говорил, что у меня стучали распредвалы. Распредвалы, они стучат, во-первых, они не то, что стучат, они, блядь, рокотят. Они рокот такой издают. То есть, и рокот этот идет, он, как правило, вот из вот этой области откуда-то. То есть, ну, можно с фазорегулятором его, то есть думать, что это фазорегулятор, что-нибудь может быть с ним там, неисправность какая-то. Либо многие думают, что может быть это успокоитель распредвала. Ну, когда успокоитель распредвала приходит в негодность, его стука не будет слышно. Слышно будет, когда у него, если ролик, например, разобьется, да, он выкрашиваться начнет, оттуда, ну, как бы тоже такой, как бы такой рокоток легкий начнет с таким присвистыванием как бы идти. Это тоже не распредвал. Распредвалы, они именно рокотят. Блин, я вот не записал вот этот звук, короче. Блять, зря я, наверное. Я думал, что не будет слышно его на камеру, блядь. Ну, возможно, было бы слышно. Это идет именно рокот, и он идет такой вот, особенно его при перегазовках слышно прям отчетливо, вот такой, блядь, как будто вот трещотка, да, какая-то, блядь. То есть вот на сбросах газа где-то, вот, допустим, раз газуешь на месте, газ сбрасываешь, да, и начинается вот этот вот, в этот момент начинается такое рокотание, блядь. И оно идет именно вот сверху, локализация у него именно сверху, ни снизу, ни откуда. Вот на данный момент то есть то, что я постели пропилил, у меня все, валы у меня вот этот рокот сверху, он пропал, короче, нету его там. Но у меня стучит, то есть есть стук из блока, и его прям слышно, его и снизу слышно, вот середины, если, например, с середины послушать, вот середины его особенно хорошо слышно. То есть, какие варианты? То есть человек тоже скидывал видео, как он тоже мучился вот с этим стуком. Он мне как бы писал, что это стучит, короче, шатун. Но шатун, я сейчас двигатель заведу и послушаем. Сейчас вот немножко должно его слышно, ну, слышно быть. Ну, сейчас мотор немножко холодный, и его вот он начал появляться. Вот он, короче, вот этот стук. Сейчас, если на перегазовке, я сейчас попробую вот немножко перегазовку сделать, попробую, может быть, слышно его будет. Вот как будет он перестукивать там. Вот.
Слышно, но, блин, слабо. Сейчас вот мотор еще немного холодноватый. Сейчас вот он до конца, короче, прогреется. Его будет слышно сильно. Суть в чем, короче. Вот этот стук, это, короче, не распредвал. Это именно идет стук из блока. Либо снизу, либо откуда-то, либо с области цилиндра, то есть пальца, то есть цилиндра поршневой группы, откуда-то оттуда. И ближе к низу туда. Вот мне человек писал, что это у меня такая проблема была. Вот я, короче, то есть он мне скидывал видео. У него там на видео слышно прям вот этот стук, он такой же самый, короче. То, что, мол, насос слабой производительности, он, короче, поменял там насос, поставил от дизельного, что-то там дорабатывал, делал, чтобы давление, короче, было повыше, там масло промывочное заливал, этот стук пропадал. Ну, что, это шатун, мол, у него шатун болтался, короче, и он такой стук издавал. Вот сейчас немножко слышно его. Вот, слышно, тор-тор-тор-тор-тор такой. Такой прям глухой такой стук. Вот, это не валы. Ну, вот, он, короче, мне... сейчас я выключу, а то не так сильно слышно будет. Ну, или хотя пускай работает. В общем, вот он мне писал то, что, мол, это у меня, короче, шатун был. Но дело в том, что у меня шатун, у меня коленвал, у меня он проточен в ремонтный размер. И пробег у него, короче, после этого он прошел 60 тысяч после ремонта. Я снимал поддон и смотрел, в каком состоянии. Ну, то есть, есть шатуны люфтят или не люфтят на шейках. Я снимал даже крышки, смотрел. То есть, на вкладыши я смотрел. То есть, вкладыши какие, как они там себя чувствуют. Все в идеальном состоянии. Потом, сейчас еще попробую вот перегазнуть. Сейчас вот, я думаю, мотор нагрелся. Сейчас будет получше его слышно. Ну вот, слышно, да? В общем, все, я глушу, потому что я сейчас буду говорить, меня слышно не будет. В общем, что, вот это, короче, вот это гремит, это не головка. Ну и вот, в общем, как, вот дальше я сбился, блядь, я продолжал. Вот с человеком, короче, я общался, он мне говорит, что вот я что-то там поменял, то ли какие-то фольгу какую-то он там подложил под вкладыши, то ли еще что-то, короче, и, мол, у него этот звук пропал. Но дело в том, что у меня коленвал и вкладыши, вот это все это в идеальном состоянии. Дальше была такая версия, то что, мол, люфт шатунов осевой есть, то есть шатун, он вот так вот люфтит, да, на шейке коленвала вправо-влево. То есть из-за этого получается как бы шум такой. Вот я тоже так думал, что да, это, возможно, создает, это именно дает, то есть он и похоже, когда вот стучишь, вот его так вот люфтит, он по стенкам, когда бьется, у него шум такой похожий. Я делал что? Я никакую фольгу не подкладывал, я просто снимал бугеля именно с верхней головки шатуна и напаивал олово туда, просто сбоку. И делал так, чтобы люфт вообще этот пропал. Ну, я его выбрал практически в ноль. То есть у меня шатун колом там стоял. Ну, он крутился, то есть спокойно не закусывал ничего, но вправо-влево он не ходил. Этот шум, этот стук, он не пропадал, блядь. Он также, то есть на холодный его не было. Потом после прогрева, как бы, уже после сильно, когда машина хорошо прям прогреется, да, проедет какое-то время, да, и начинается, вот, например, ты едешь по трассе, или в натяг едешь, машина едет где-то в натяг, а потом сброс газа идет немножко, когда уже ровно, допустим, уже ровная дорога идет, нагруз, то есть газ не нужен, немножко газ переотпускается, и все, и появляется вот это непонятное, блядь. Ну и все то же самое, короче, то есть люфт этот, он, по сути дела, ну, как бы, вряд ли он может давать, потому что там, во-первых, этот люфт, он есть практически, ну, на всех двигателях. Я какие двигатели разбирал, везде он есть.
И во-вторых, то, что вот этот люфт, там, то есть во время работы двигателя с боков идет сброс масла, то есть даже масло подается на шейку шатуну, и вот с боков оно фонтанирует, да, оно выходит оттуда. И там создается масляная пленка такая плотная, и вряд ли, как бы, конечно, ну, такое может быть. Ну, до конца 100%, конечно, я исключить не могу. Возможно, да, и имеет место быть и там что-то. Ну, у меня, вот конкретно у меня есть такое подозрение, что это, скорее всего, выработка именно в пальце, блядь. Вот в поршневом пальце, именно в самом поршне, либо в палец просто уже износился в хлам там, либо же в самом поршне, в бабышке просто появилась выработка, откуда такие у меня возникли идеи, то есть сейчас я объясню. Когда я пытался понять, что грохочет здесь, откуда идут эти звуки. Я, в общем, мне, честно говоря, настоебало. Я лазил там везде по всяким форумам, блядь, по сайтам, кто что говорит. То фазорегуляторы, там, блядь, я не знаю. Там шкивы, там что-то еще, короче, там гремит этот успокоитель, блядь. Ой, ну, короче, все что угодно там гремит. Вот, я что сделал в итоге, короче. Мне это надоело, честно говоря. То есть вообще вот этого шума, вот этого стука, у меня он был мне не очень слышен до того, как я сделал постель, потому что здесь во время работы двигателя на повышенных оборотах здесь стояла такая какофония звуков, вот тут вот, вот тут просто целый оркестр хуярил, надо понимать, это просто пипец, это надо, я не знаю, я даже вот на камеру, я не знаю, вот оно было бы слышно, не было, там просто такая мешанина этих звуков была, что я вот этот стук, я его практически не слышал, блядь. То есть чуть-чуть, да, что-то было такое, как бы вроде, ну, что-то слыхать, ну, практически я не ощущал его. Именно вот из-за этого рокота вот отсюда, блядь. Или просто, может быть, я не отвлекался на него как бы постоянно, то есть у меня сразу вот он выделялся как бы в первую очередь, да, и он мне просто голову забивал, и поэтому я не слышал отсюда вот этот шум. И то есть сделал я что? Я, короче, просто взял и начал на работающем двигателе, то есть отключать цилиндры по очереди. Вот, начинал. Ну, здесь с первого начинается у французов. Вот, первый отключил, завел, как бы тоже начал так вот перегазовочку давать и слушать. Вот первый отключил, газую, то есть все, шум не пропадает. Как шумел, так и шумит. Поставил на место, отключаю второй, завожу, перегазовываю, и чё я слышу? А я нихуя не слышу. То есть шума, он пропал, но он есть как бы, чуть-чуть, прям чуть-чуть еле слышно его, еле-еле он различимый, короче. Ставлю назад, отключаю, значит, третий цилиндр. Также иду, завожу, тоже шума нет никакого. Ну, есть чуть-чуть, он прям еле различимый. Все, подключаю, последний проверяю, четвертый тоже завожу, шум есть. То есть, что как бы можно подумать, да, то есть вот первый, четвертый цилиндр, шум отключаешь, шум как был, так и идет. Отключаешь второй, третий, шум пропадает. Значит, проблема где-то здесь, именно в котлах. И если брать то, что я менял коленвал, то есть я его не менял, я его протачивал в ремонтный размер 0,25, менял Кольбин Шмидт, я ставил вкладыши туда. Я выбирал люфт, вот этот осевой, да, на шатуне. Ну, там просто физически копать остается, ну, практически некуда. То есть там либо сам поршень, он как бы выработка в нем, либо ну, на нем, на юбке, да, то есть он уже просто болтается там, либо же в пальце, то есть либо на пальце выработка, либо же в бабышке. И просто, когда мотор нагревается, ну почему я еще думаю про палец, потому что мотор нагревается, поршень расширяется, бабышка расширяется, зазор увеличивается и начинается вот это вот стучание, короче. Поэтому как бы... Если, например, прежде чем, да, разбирать головки, там, ну, вести куда-то их там на ремонт или что-то с ними делать, для начала попробуйте сделать вот это вот. То есть сели, да, мотор прогрели полностью, как только появились вот эти шумы,
И все. И начинайте, короче, отключайте по очереди эти котлы. Их вот так сейчас просто я бы показал, но дело в том, что он очень нестабильно начинает работать на холостых оборотах, когда один цилиндр отключен. И тут это надо подгазовывать, сидеть в салоне, а у меня некому подгазовывать. Ну, вы у себя вы сможете сделать. Там по очереди отключайте, и вы поймете. Если при отключении котлов шум не пропадет, то есть вообще он как вот ничего не изменится, то есть вы все отключали по очереди, и ничего не изменилось абсолютно, как был вот этот рокот, и так он и остался, то надо брать стетоскоп или покупать его, он копейки в принципе стоит, и слушать. Слушать вот здесь вот. Вот, то есть ось распредвала и вот где-то вот выпускной и впускной. И слушать вот в этом районе. Если же начнет звук пропадать при отключении какого-то из горшков, то вверх слушать уже бессмысленно. Это уже не из головки идет звук. Это уже идет либо сама цилиндропоршневая группа, либо уже низ коленвал. Надо смотреть туда. Вот такая вот, в общем, история. То есть локализацию этого шума, в принципе, который сейчас есть, я тоже нашел. То есть мне, в принципе, я так и так хотел его ремонтировать. То есть полностью я хотел менять поршневую группу здесь. Ну, сейчас просто как бы зима. Уже вариантов у меня нету, блядь. Ну, на подменку нету у меня машины, блядь. Разбирать его, блядь. Это опять останешься без машины на неделю, нахуй. И плюс неизвестно какая погода, гаража нету, поэтому, бля, я пока не буду туда лезть. Ну, я вот на 95% уверен, что это идет именно из цилиндра поршневой группы. Оттуда этот стук. Просто больше, ну, неоткуда. Вот в моем случае просто я не знаю больше, откуда он может идти. Или еще остается такой вариант, такие тоже озвучивались, как бы такое мнение, что может быть цепь растянутая на маслонасосе, потому что там нету ни успокоителя, ни натяжителя, ничего нету. Ну хорошо, если это цепь, тогда почему при отключении цилиндров шум пропадает? Вот почему? Такое еще бывает, когда изношена шейка, либо же шатунные вкладыши изношены. И тоже есть вот такое примерно. Но там в чем оно отличается? Когда шатун находится в предпроворотном состоянии, вкладыш, то есть его не сегодня-завтра провернет, он под нагрузкой очень сильно стучит. И это просто пропустить, мимо этого пройти никак невозможно. То есть это будет слышно. У меня вот, я не знаю, я удалил с канала видео, у меня было там несколько секундное. У меня была такая проблема с коленвалом, то есть почему я его и протачивал. У меня на первой шейке она была задрана, и вкладыши были очень в плохом состоянии. То есть еще немного, их бы провернуло, блядь. И вот такой именно был стук, то есть он был под нагрузкой всегда, то есть чем больше ты давал нагрузки на двигатель, чем больше открывал газ, особенно в гору, тем сильнее становился этот стук. Он не появлялся именно на сбросе газа, а он именно в момент нагрузки появлялся. То есть чем выше двигатель нагружается, тем сильнее этот стук и ярче он становится. Это когда проблема конкретная с коленвалом. А здесь такого нету. То есть здесь стук появляется, его под нагрузкой вот именно нету. Только стоит двигатель нагрузить, вот едешь, например, педаль, да, чуть-чуть как бы нажата, машина едет, да, есть такой стрекотр, такой звук какой-то, блядь. Только стоит немножко педаль надавить, дать газу туда, и все как бы, блядь. Пропадает как бы этот звук. И этот. То есть получается, что когда даешь на него нагрузку, на двигатель, бля, ну, как бы звук пропадает. Ну, соответственно, это коленвал, в принципе, можно оттуда отмести, блядь. Если бы это было колено, то он бы грохотал просто, блядь, пиздец как. И их, в принципе, еще можно как проверить, например, выкрутить свечи, да, коленвал, если есть, например, какое-то подозрение. Ну, в принципе, проще снять поддон здесь, его, в принципе, не слишком уж сложно снимать.
можно снять поддон и пошатать, да, ну, шатуны. Не вправо-влево, а вот так вот на шейке вверх-вниз, да. Если там будет люфт, значит все, это надо снимать, разбирать мотор, вести коленвал, короче, в расточку. Ну, в общем, вот. Что можно здесь подрезюмировать по бырику? Вот ролик и так затянулся, блядь. То есть, короче говоря, если слышите, ну, посторонние стуки начинаются слышаться отсюда. И у человека, у людей есть подозрение, да, что, ага, это, наверное, у меня валы головка. Дай-ка сейчас я пойду головку поменяю, отремонтирую, может быть, ее. Сначала сделайте вот такие простые действия. То есть надо отделить мух от котлет, надо понять, и либо это головка, либо это снизу, либо это сверху, это шум. То есть попробовать подключать котлы на работающем двигателе и понять, стук этот пропадает или он остается, блядь. Это хотя бы этим вы хотя бы себе упростите поиски, блядь. То есть вы уже не придется вам во всем двигателе копаться, если, например, станет понятно, да, что вот как у меня, например, при отключении котлов шум у меня пропадает, вот при отключении именно 2 цилиндров. Соответственно, головку мне, в принципе, можно уже сюда не лезть. Она здесь ни при чем вообще никак. И тут надо копать уже дальше, внизу. Но так как у меня и коленвал и ремонтировался, то есть я уверен в нем, да, на 100%, потому что я его недавно проверял, то, соответственно, у меня выбор уже тут копать, ну, практически уже некуда, да. Там вот варианты их 2 просто остается. Это ЦПГ, то есть цилиндропоршневая группа, там и палец, нахуй, соответственно, блядь. То есть вот так вот. Это вот такая, в принципе, информация. Я думаю, она будет полезна, кто будет голову себе особенно сильно ломать. Я знаю, что многие ездят на этих машинах, и, блядь, очень сильно у многих подгорает пердак, бля. Бывает такое, что сиденье даже дымится, нахуй, водительское. Именно вот из-за всяких там шумов непонятных отсюда исходящих, блядь. И чтобы как бы вот немножко себя хотя бы, ну, морально успокоить, что тут не все вообще сломалось, блядь. Есть как бы, ну, несколько таких нехитрых способов, да, что и как можно хотя бы что-то от чего-то исключить, да, либо вот это там отмести хотя бы, чтобы вообще все полностью, блядь, голову просто не ломать, где и что, блядь, и как, и почему, и вообще не вылезет ли оттуда завтра двигатель, не сядет ли на переднее сиденье, блядь, ногу на ногу не закинет, блядь, и прикуривать будет сидеть рядом там. Ну все, ребят, в общем, вот такой вот как бы ролик. Я там весной я по-любому буду его вскрывать, то есть трепанацию ему делать. И там уже как бы я разберусь с этим стуком назойливым по-любому, в любом случае, блядь. Если у кого-то терпения хватит до этого времени, блядь, свою машину не спалить, то, в принципе, как бы можете подождать. Ну все, всем пока.